Уважаемые партнеры, меня зовут Юсупова Замира Мусаевна, мне 64 года. Я пришла в компанию за продукт. У меня было всю жизнь, у меня болело с малых лет сердце, у меня было тахикардия, стенокардия. И вообще-то не могли определить, от чего это у меня и что за причина. И потом я поехала в Тарас, там есть кардиоцентр, профессор Джушебаев. Когда он увидел и посмотрел, сказал: это болезнь у вас от того, что у вас клапаны не работают. Надо делать срочную операцию. И вот в 2013 году мне сделали на сердце операцию. Ну, я с реанимации не выходила 3 дня, потому что они не могли никак остановить мерцалку. Сделали операцию, а сердце все равно стучало, и мерцалка не переставала. Потом уже профессор сказал, говорит, эта мерцалка у вас будет на всю жизнь. Вы должны будете весь свой промежуток жизни пропивать лекарства, это варфарин и дигоксин. Вот когда я услышала про бальзамы, я сразу начала пропивать, взяла на 42 тысячи 4 бальзама. И вы представляете, на 2-й день у меня пошел результат. Я уже привыкла, что у меня сердце всегда стучит, всегда тахикардия, мерцалка. А это выпила, а у меня тишина. Я вот так сердце держу и думаю, что как будто у меня сердце остановилось. Нет стука, вообще ничего, такой комфортно. И когда у меня всегда была одышка, этой одышки нету, усталости нету, такая энергия появилась. И вот я начала говорить о продукте, начала поить своих детей. У меня у старшего сына тоже был такой кашель, у него летом и зимой кашель не переставал. Ему делали и уколы, и систему принимал. И вот когда я начала давать ему бальзамы, у него вот этот кашель пропал, у него одышка пропала, у него появилась сила, энергия. У дочки точно такая же история, у нее тоже кашель бесконечный, гайморит. Вот она начала пропивать, у него все пробило. И кашель пропал, и энергия появилась. И вот сейчас всей семьей употребляем бальзамы. Еще у меня маленький результатик, у меня 7-месячный внук, у него никак не прорезались зубики. И я им говорю, капайте, капайте, по капельке, говорю, бальзамы. И вот у него сразу 3 зуба появилось из-за бальзамов. То, что потом, когда он мучился, я Сахе говорю, ты возьми, говорю, и немножко, говорю, перфектолюз, и намажь на десна, потому что, говорю, ему будет легче, говорит, прорезать. И вот результат, 3 зубика сразу вылезли у нашего малыша. Так эти бальзамы помогают, надо пить. И вам предлагаю всем, употребляйте наши бальзамы. Это дает очень эффективный результат. Спасибо за внимание.